Зовут меня Александр. До всех этих событий проживал вот на взлетной девятиэтажке вот эта одна, которую ну, на данный момент, можно сказать, ее не существует. Руины. Вы знаете, тяжело, тяжело. Ну, э, я всегда вспоминаю свою маму, своих э, родственников, которые прошли войну, которым было не легче. Вот. Ну, слава Богу, у нас в Донецке есть власть, у нас есть порядок, у нас есть закон. Да, жалко о потерянном, но... Будем говорить, самое дорогое для нас это дети, это то, что, как говорится, удается сохранить. Живем как? Живем нормально. Живем нормально. Понемножечку выносим вещи, какие пооставались, такие вот, будем говорить. Ну что, живу я есть, у меня уже квартира в городе, в центре. Вот. Ну, живу там с ребенком на данный момент. Шесть лет у меня дочь. Как выполняется отмечать Новый год? Знаете, надеюсь с улыбкой на лице.